Первохвостая тупая, тропическая мышь-алкоголичка. Оказывается, человек не единственное живое существо на Земле, которое имеет пристрастие к спиртному. Немецкие ученые выяснили, что самым большим ценителем крепких напитков в живой природе является тупая. Зверьки ведут ночной образ жизни, обитают на деревьях, питаются насекомыми, мелкими животными вроде гекконов и плодами тропических деревьев. Первохвостая тупая любит выпить нектар бертамовой пальмы, в которой содержится 3,8% спирта. Оказалось, что в крови тупаи содержится 1,4 грамма спирта на 1 килограмм тела. Ученые подсчитали, что тупаи способны выпить дозу спиртного, эквивалентную 3 литрам пива, не демонстрируя при этом типичных признаков опьянения.